Завершая тему аварий и катастроф, мы еще поговорим о пожарах, которые случаются, кроме тех, которые мы уже рассмотрели, более мелкие, так сказать, примеры, но вместе с тем неприятные, которые могли бы могли привести их к более намного более серьезным последствиям. Ну, например, по улице Мурманской в Киеве малое предприятие хранило в складе разную тару пластиковую тару и вот однажды когда весной 2020 года сильные ветры были в выходной день произошел пожар при расследовании этого пожара э, наиболее наиболее такое э, реальное было предположение это то что там э, ветром, а там склад продувался ветром, куски пластика болтались, тара перемещалась, и при перемещении пластиковых предметов, вообще при перемещении диэлектика, при взаимном трении происходит электризация. И эта электризация может достигать достаточно больших величин заряда, достаточного для того, чтобы искра возникшая воспламенила пары органических веществ там может там пыли органические в общем какие-то органические вещества а там возник пожар довольно серьезный пожар другой причиной ну, тут культура производства только культура производства если бы там был порядок там все закреплено было бы там ничего бы этого не случилось а, а возможно и другая причина о которой мы говорили уже, это э, грязь, это поступление свежего воздуха, промасленная пленка на предметах, которая, э, на мусоре, которая всегда возникает, и само, самовозгорание мусора. Тут э, все могло быть и э, таким образом происходить. Нередко опять связано с культурой производства. Причиной пожара случается наличие э, посторонних э, животных на территории. Вообще-то хранить, вернее, содержать животных надо, выполняя определенные правила. Они должны быть постоянно под надзором, под контролем. Э, ну, я припоминаю случай, который был в Минхимпроме, когда на одном предприятии в выходной день пришел слесарь покормить голубей, полез на третий этаж, на крышу цеха, там была у него голубятня. Ну и поскольку дело было в праздник, то, видимо, он перед тем покушал. Покушал э -э -э вот, перед едой, так сказать, вот, он с э -э сорвался и погиб к сожалению поэтому вот э, наличие животных я всегда от, от, очень подозрительно воспринимаю очень подозрительно животное был случай когда кусали людей совершенно ни с того ни с сего животные вроде бы такие э, домашние но тем не менее ну что им пришло в голову никто не может предполагать э, вот тут животные, например, в институте нередко происходило, происходило такое, что из ближайшего леса белки запрыгивали почему-то на подстанцию и почему-то искали такое место, где можно спрятаться. Но это место, там расположены контакты высоковольтные. Белка сгорала, срабатывала защита и обесточивался институт. Это в выходной день происходило. Но неприятно все равно. Все равно неприятно, потому что нарушало жизненные планы тех летотехнических работников, которые должны были проезжать и включать заново, с другого конца города проезжать. Помню, был случай в моем в мою бытность, мы это расследовали, когда отключилась котельная. Вот э, моторы котельные, насосы, котельные там очень мощные насосы. И естественно они включаются через реле. Кнопка находится там у оператора рядышком большие токи там недопустимы, потому что газ опасно. Поэтому через реле. Пусковая кнопка у оператора, а сами ячейки в отдельном помещении находятся. И вот, видимо, в этом помещении произошел пожар. Потом уже через время, через несколько дней, когда вышли на работу, а случилось это перед накануне длинных праздников. Вышли на работу, начали смотреть, а там ячейка управления там где реле стоят она полностью сгорела и когда мы ее открыли там была видна обугленная тушка животного ну, мы решили что это там была собачка такая довольно говкучая что это она случайно туда залезла но собачка через пару дней вылезла она пряталась с перепугу а это оказывается была просто крыса крыса которая проникла в ячейку управления и замкнула собой высоковольтные контакты. А в результате небольшой микрорайон, несколько больших домов оказался без тепла и без горячей воды. А было это э, праздники 7 ноября, и там жили люди такие довольно э, преданные, которые восприняли это как восприняли как негативное отношение к 7 ноября и там жаловались и прочее прочее вот так вот произошло еще один пример пожара когда на производстве сгорела бытовка тоже это произошло к сожалению Длинные выходные опять-таки были. Вот э, просто бич такой длинные выходные. Типа, по 3-4 по дня. Э, сгорела бытовка. Когда мы зашли туда, абсолютно черно, окна черные, все черное, все, что могло там быть, сгорело. Там бытовка рассчитана, большая, рассчитана на 100 человек. А было там где-то 50-60 человек оставляла спецодежду и вещи свои. И когда мы прошли там, где все чернее и чернее делалось, мы нашли на стене такое пятно более светлое. А напротив этого пятна в шкафу пробоина. Вот пробоина когда бывает, когда берешь металл и гвоздем пробиваешь такое рваные края. Металл вот такого диаметра. Рваные края. Мы пришли к выводу, что это было вот что это было кто-то видимо держал у себя в шкафу склянку с перекисью водорода эта склянка просто перекин перевернулась на бок случайно когда там вещи клали и с самого пламенилось содержимое содержимое шкафа переки переки есть плюс промасляное э, там трепило и в общем это с, с горлышко склянки с такой силой ударило что пробило металлическую э, стенку шкафа для одежды подобное как ни странно подобное обстоятельство я у меня был э, на фейсбуке в качестве друзей бывший следователь по особо важным делам московский и вот он там, книга у него есть о трагедии подводной лодки Курск вот он как раз связан опять таки с перекисью по похожие обстоятельства там э, не имели оказывается они просто не имели опыта э, работы с перекисными торпедами никогда не с ними не работали никто по-настоящему инструктажем не проводил и обучение потому что э, при э, анализе документов которые были подняты журналы инструктажей были там подписи поддельные были выяснили э, там значит, произошло следующее. Есть специальные трубопроводы для подвода перекиси водорода к торпедам. И эти трубопроводы полагаются промывать. Промывать четырехлористым ну, углеродом промывают. Но, видимо, то ли не знали, то ли не сделали этого. И они своевременно не промывались, эти трубопроводы. И там, наверное, ну как он предполагают, скопилась ржавчина, кислоты Льюиса практически. А кислоты Льюиса вызывают разложение э э с сильным, э сильно э э экзотермическое разложение перекиси водорода. Видимо, когда они подали, произошел первый хлопок, это был взрыв перекиси, а потом уже от него сдетонировали и торпеды. Ну, там плюс еще было э э переборки были открыты в нарушение э, правил а по-другому там, к сожалению, не, нельзя было, потому что связи не было. В общем, там целая целая куча нарушений правил была. Вот так вот э, перекликаются пожар, бытовки и большая авария на флоте с большим количеством жертв. Так вот э, перекликаются обстоятельства. На сегодня все.